хоккеист российской сборной и Вашингтон Кэпиталс Александр Овечкин вместе с группой «Руки вверх» спел на первом дне рождения своего сына Сергея. Видео с выступлением спортсмена выложила в Инстаграм его жена Анастасия Шубская. Звезда НХЛ исполнил в компании Сергея Жукова припев песни «Крошка моя», а певец, в свою очередь, изменил в тексте песни «Алешка на сошульку».